Нам понадобится только средства для стекла и наши бумажные салфеточки. Ну что, вот у нас такие вот окна, состоящие из нескольких частей. Здесь легким движением руки отгибается у нас пимпочка, и окошко открывается вверх. Но здесь еще у нас есть предохранительные штучки, вот такие вот, на которые тоже нужно нажать, чтобы они открылись. Так, давайте я вам покажу поближе. Вот они, видите? Вот так-то они нажимаются, и потом окошко у нас открывается. Так, давайте сейчас откроем. Нажимаем одновременно и поднимаем эту створочку. Так, here we go. Так, потом, что? У нас здесь еще наверху, вот здесь вот, вот есть две пимпочки. Угу. Их вот так вот в разные стороны. Раз. Раз. И у нас окно полностью открывается. Вот таким вот образом, видите? И все. И мы можем теперь помыть с этой стороны. И то же самое проделывается вот с этой верхней. И получается вот здесь вот 4 вот такие вот створки. Очень все легко и очень все просто. Ну, Люся, будешь мне помогать окошко мыть? Да? Будешь хвостиком повилять? Скажи hello. Вот, и потом она обратно вот так вот просто захлопывается и уже стоит. На каждом окошке в домах здесь принято иметь вот такую сетку, которая предотвращает всякую мошкару, комаров от проникновения внутрь дома. Она тоже снимается очень легко. Там есть такие пимпочки, но сегодня я это делать не буду, потому что моя задача сегодня только помыть стеклышки. Ну и вот и все, в принципе, средства для стекол и бумажные салфетки. И сейчас я это быстренько все вымою. Одной рукой снимать и делать это все неудобно, поэтому вот, смотрите, у нас вид из окна. Наши красивые кустики, они уже, правда, отцветают. Там беленькие. Погодка у нас в Пенсильвании стоит летняя, жаркая и солнечная. Но я еще в этом году не открыла купальный сезон. Но я думаю, что все впереди. И вот смотрите, сколько у нас окон. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Это вот только с лицевой части дома. Так. И потом еще плюс. Вот здесь 2 окна с гаража. Вот это вот у нас гараж. Ну и плюс еще сзади дома примерно такое же количество. Ой, работа непочатый край. Вот так вот я и живу в Америке, как рабыня Изаура. Есть, конечно, люди, которые вызывают специальный сервис, и они моют и окна, и сам сайдинг. Сайдинг — это домовое покрытие. Но мы это делаем сами, и тем самым обеспечиваем своему семейству большую денежную экономию. И так как мы относимся к среднестатистическим американцам, вот эта вот экономия в течение года, даже вот на таких вещах, позволяет нам ездить в отпуск 2 раза в год. Так что, вот видите, как говорится, живите сами и делайте выводы сами. Очень многие американцы нанимают себе домработниц. Вот даже те же медсестры у меня на отделении, очень много знакомых, которые работают много-много часов. У них даже физически нету времени заниматься домашним хозяйством. Они нанимают себе и помощниц по хозяйству, и уборщиц. И, конечно, все эти сервисы по уходу за домом, тоже они это дело любят. Ну вот эти наши окна, и там еще есть. Траву мы косим сами. Территория очень большая. Но вот своими силами у нас специальный трактор
И плюс еще такая ручная машинка, газонокосилка. Мы все это делаем сами. Очень многие американцы здесь нанимают. Вот чтобы скосить нашу эту всю территорию, она считается очень достаточно большая. А если вот мы найдем человека, который согласится это делать за $100 за один раз, это нам повезет. Здесь цены очень даже приличные. А вот наша территория, хочу вам сказать, вот это вот все деревья, вот видите, там соседка наша. Все деревья, которые доходят до ее дома, это все наша территория. И вот там вот до дороги, все эти деревья, это наша территория. Но здесь растут такие кустарники, которые мы убираем раз за летний сезон. Это очень трудоемкая, кропотливая работа. А вот здесь вот мы просто скашиваем травку. Вот там вот у нас находится fire pit. Видите, такая железненькая штучка, как миска. Сегодня вечером мы там будем разжигать костер. Это специальная такая как бы плошка, блюдо для костра. Вот, ну и вот там вот мы уже косим травку такой ручной газонокосилкой. Пушап, как они здесь называют. А вот, да, вот с этой стороны хорошо видно все еще мои задние окошки, которые мне предстоит сегодня намыть. Вот такие вот у меня планы на сегодняшний день. Смотрите, что у нас здесь ходит и как это ходит близко. И она даже не боится. Видите Олежку? Олененок, привет! Эй, убежал. Куда ты? Вот она, наша живая природа здесь. Вот так вот здесь мы гуляем. Здесь у нас оленьки ходят. Вон она, красавица. Ай, красавица. Куда ты пошла? Оленьки ходят у нас. Индюшки ходят. И сейчас мне рассказывают соседи, что очень-очень много здесь медведей в этом году. А я жду, не дождусь, как я хочу увидеть медведя и обязательно показать его вам. И обязательно хочу. Посмотрите, вообще не боится. Вы видите, молоденькая. Я иду. Их здесь очень подкармливают. Красавец. Да, я тебе говорю. Я тебе говорю. Вот такое вот ходит здесь возле наших домов. Как вам нравится? Американская, пенсильванская, наша природа дикая. Красавица. Ай, красавица. Ай, красотулька ты. Да? Ты красотулька? Красотулька. Да? Кукурузки надо найти. Тебя покормить. Хочешь кукурузки? А? Ты кукурузки хочешь? А, красавица. Это сейчас я нахожусь в своей соседке. Да. Вот красавица стоит. Вот у соседки. Вот такой вот задний двор. Такая вот красота. Птички поют. Оленьки вообще не боятся. Она прям стоит и ждет, когда ее покормят, да? А? Красавица, ты кушать пришла? Ты кушать пришла? А? Пойду чего-нибудь вынесу тебе.